сегодня святой праздник. Святой праздник, который ознаменовал победу. Победу над фашизмом. Сегодня день, в который остановилась одна из самых кровопролитных войн. Сегодня день, когда мы должны радоваться и говорить спасибо. Спасибо нашим предкам, спасибо за победу. День радости потому, что сегодня была победа над фашизмом, над страшным-страшным злом. И день, когда люди начали снова улыбаться и жить полной жизнью. Наш долг – хранить эту победу и беречь ее, потому что наши деды сделали так, что сегодня у нас с вами, слава Богу, нет фашизма. У нас сегодня с вами, слава Богу, на нашей земле есть мир. Дорогие друзья, я хочу поздравить всех с 9 мая. Пожелать нам крепкого здоровья. И еще раз выразить низкий поклон до земли всем тем ветеранам, которые прошли эту страшную войну. А наш долг – заботиться о них. Так мы и будем делать. Спасибо вам большое.